В МВД России состоялась встреча Андрея Храпова с чрезвычайным и полномочным послом Турецкой Республики в Российской Федерации Танжу Бильгичем. В ней также приняли участие представители Национального центрального бюро Интерпола МВД России во главе с начальником бюро Валерием Калачевым. В ходе встречи стороны обсудили основные направления сотрудничества российской полиции с компетентными органами Турецкой Республики. Это борьба с транснациональной преступностью, в частности, международный розыск лиц и похищенных транспортных средств, борьба с незаконным оборотом наркотиков, нелегальной миграцией, терроризмом и экстремизмом, а также противодействие преступлениям, совершаемым с использованием информационно-телекоммуникационных технологий. Андрей Храпов подчеркнул значимую роль двустороннего сотрудничества и его высокую результативность. В свою очередь, Танжу Бильгич выразил готовность к продолжению открытого диалога между правоохранительными органами двух стран.